Внешняя политика Садыра Джапарова, она не столь активна. Нынешняя власть, возможно, все еще не заслуживает такого доверия, которое они могут оказывать своим партнерам. Ислам – это основной идеологический враг России в Центральной Азии. Нам нужно быть прокыргызстанским. Плюсы и минусы авторитарной власти есть все-таки плюс или только сплошные минусы, на ваш взгляд? В этом не виноват Садыр Джапаров или Ташиев. То есть просто распродается богатство народа и государства. Самурай, самый иероглиф самурай – это человек, который служит. Потому что я считаю, что как такой политики у нас нет. Мы стали страной коллективной безответственности. Добрый день, уважаемые зрители нашего канала. Меня зовут Рита Мукалаева. И хочу представить сегодняшнего гостя нашей студии Чинар Эсенгул. Добрый день, Чинар Эйм. Тем, кто интересуется политикой, международными отношениями, а также и айдо, это искусство владения японским мечом, ваше имя, конечно же, знакомо. Остальной публике я немного о вас расскажу. У вас высшее образование в области международных отношений, вы автор более 10 научных публикаций, ваша сфера научных интересов – это Центральная Азия, СНГ. Одно время вы работали старшим советником ПРООН Кыргызской Республики по вопросам предотвращения конфликтов, в 2010 году работали советником спикера парламента. Вы обладатель 4-го дана по искусству владения самурайским мечом и айдо. Есть что-то, что вы хотели бы еще прибавить о себе? 5-й дан у меня сейчас. Уже 5-й? Да, и в этом году планирую на 6-й дан сдавать. Хочу начать с 2018 года. Как человек, который хорошо знает международные отношения, международное право, вы, высказываясь о дипломатической работе наших послов за рубежом, вы сказали, что вы далеко не в восторге от их деятельности. На сегодняшний день топовые политики нашей страны стали послами, консулами. Ну, например, Азимбек Бекназаров, да? Он работает послом в Малайзии, Умирбек Текебаев работает в Германии, Садык Шернияз во Франции. Что вы сегодня думаете в 2021 году о дипломатической службе Кыргызской Республики? Ну, те лица, кого вы назвали, это достаточно известные политики, но это не означает, что они как бы получили соответствующее дипломатическое образование и опыт. Поэтому считаю, что у нас назначение на посольские позиции все-таки это политический ход на самом деле. И поэтому может просто не хватить именно дипломатического опыта и навыков каких-то. В основном, на мой взгляд, такие назначения происходят для того, чтобы дать возможность человеку занять какую-то позицию и не сильно активничать во внутренней политике. Поэтому, мне кажется, это не совсем связано, их политическая деятельность не обязательно может отразиться на успешности их дипломатической деятельности. То есть вы считаете, что неудобных политиков или людей, которые были на высоких должностях, но были уволены, таким образом пристраивают? Я думаю, да. Вам, как человеку, который имеет высшее образование в международных отношениях, предлагали работу посла? Ну, мне, в принципе, предлагали позицию замминистра, предлагали, в принципе, направление Японии рассмотреть не в качестве посла, но и в качестве сотрудника посольства Японии, потому что меня многое связывает с этой страной, и знаю японский язык, поэтому вот такое предложение было, да. Почему вы не согласились? Ну, потому что я сейчас пока себя не вижу в политике. Я считаю, что как человек в свободном плавании, как исследователь, как академический человек, преподаватель, я очень много работаю с молодежью. Сейчас для меня это приоритетно. Но если вдруг я пойму на каком-то этапе, что нужно идти в политику, то я буду стараться это сделать командно, собрав команду через выстраивание института политической партии и так далее. В 2017 году вы дали интервью о роли России в Центральной Азии, о взаимоотношениях с Китаем. Прошло 5 лет. На ваш взгляд, что изменилось сейчас в отношении России и Китая, присутствие России и Китая в Центральной Азии? Ну что изменилось? Изменилось то, что они стали еще ближе друг к другу. На мой взгляд, координация между Китаем и Российской Федерацией усилилась. И это связано не с тем, что они так друг другу близко питают доверие большое, но больше это связано с действиями Запада. Отношения Запада с Россией мы сами видим какие.
В принципе, во время президентства Трамп официально заявлял, что Китай — это злой враг номер один. Поэтому мы ожидаем, конечно, глобальное какое-то противостояние очень надолго между индустриальным таким Китаем, который много чего производит, фабрика мира, ну и финансовым капиталом, который связан с долларом. Поэтому вот это противостояние США-Китая, это, конечно, надолго и серьезно, и очень комплексно. Поэтому, на мой взгляд, Китай будет все еще стараться, чтобы Россия удерживалась. Поэтому они, мне кажется, очень сильно координируются, не только в рамках ШОС, Шанхайской организации сотрудничества, но в первую очередь в двустороннем порядке. Что касается Центральной Азии, то здесь многие эксперты, в том числе и я также считаю, что у них случилась договоренность, и давно, и это ярко проявляется, что Россия ответственна за вопросы безопасности, а Китай больше за экономические вопросы. Это связано и через инвестирование, через кредиты, займы, которые сейчас дает большие азиатский китайский банк, который они создали для финансирования вот этой своей инициативы «Пояс путь». Поэтому многие азиатские страны, в том числе центральноазиатские страны, но не только, это Южная Азия, также Пакистан, например, Афганистан, они получают деньги вот именно от Китая для реализации определенных своих инфраструктурных проектов, скажем так, будь то транспорт, будь то там дороги разные. Поэтому, мне кажется, есть такая договоренность, что внешние границы, например, на афганско-таджикской границе и другие какие опасные зоны, они будут, в принципе, в первую очередь обеспечиться Российской Федерацией. То есть произошло разделение ролей. Перераспределение, наверное. Да, и поэтому они, мне кажется, придерживаются этой формулы. Я далека от мнения, то, что есть непонимание или разногласия между Китаем и Россией. Потому что если Россия, ну так, используем это слово, падет, обессилится, то следующим будет Китай. Поэтому Китаю это невыгодно. Казахстан при Назарбаеве поддерживал Россию во внешней политике. Ну, может быть, иногда что-то проявлялось, какое-то недовольствие, но в целом это была пророссийская страна. Сегодня президент Токаев четко дал понять, что внешняя политика Казахстана, она будет по их правилам. Я думаю, это четкий сигнал большой центральноазиатской страны, которая имеет очень длинную границу с Россией. Самая протяженная на уровне континента граница — это между Россией и Казахстаном. И это нельзя не иметь в виду. Назарбаев, да, имел очень хорошие отношения, но он сделал две стратегические вещи, когда он стал президентом. Он поменял столицу на Астану для того, чтобы защищать северные границы и провинции Казахстана, чтобы казахи переселялись туда, потому что вот это сепаратистские настроения, они были и все еще остаются северных районов Казахстана, которые ассоциируют себя с точки зрения идентичности, близости все-таки с Российской Федерацией. На это есть не только политические, но и социально-культурные, исторические основания. Второе, программа Уралманы, у нас такая же программа есть, Хайрилманы. Есть особенность, Казахстан единственное государство, которое в 1991 году, где этнические казахи составляли меньше 50%. Если быть точнее, где-то 47% в 1991 году было казахов в Казахстане. Поэтому стратегически было важно, чтобы казахов было больше. И вот эта программа Уралманы, на основе которой у нас Хайрилманы программа появилась, возвращение казахов, кровь казахская, и пакет, который поощряет их возвращение. Вот эти все программы впервые придумали именно казахи под назарбаевским руководством. Вот. Я к чему все это веду? Потому что стратегически, и Назарбаев тоже видел вот эту проблему в долгосрочном порядке, что нужно иметь в виду, что соседей не выбирают, с соседями нужно хорошие отношения иметь, но при этом он понимал, что нужно вести многовекторную политику. И вот Токаев, учитывая нынешнюю геополитическую ситуацию, конфликт между Россией и Украиной, ну фактически между Западом и Россией, интерпретируется Казахстаном как возможность позиционировать себя достаточно четко и дать знать, что мы, конечно, соседи, мы, конечно, в Евразийском экономическом союзе, мы как бы союзники, но тем не менее у нас есть свои интересы национальные, поэтому мы будем это защищать.
Я просмотрела одно из ваших интервью, где вы давали анализ внешней политики при правлении Аскара Акаева, Бакиева, Отунбаева, Атамбаева. И Акаев, Отунбаева и Атамбаев вели все-таки внешнюю политику, держали какой-то баланс. Это из вашего интервью. Курманбек Бакиев больше занимался внутренней политикой, нежели внешней. Вот если говорить о сегодняшнем президенте нашей страны, Садыр Джапарове, вот и внешняя политика, что вы об этом можете сказать? Ведь вы анализируете все Да, это. конечно. Ну, если сравнительно сказать с предыдущими президентами, то все равно, конечно же, внешняя политика Садыра Джапарова, она не столь активна, но это связано и внутренними, и внешними причинами. Под внешним я имею в виду общее ухудшение ситуации вообще и в регионе, на нашем континенте, в мире, да, в целом. Вы же видите, насколько много стало популизма, даже неожиданно в Европе. Мне кажется, тот же Брексит, да, вот этот выход Британии из Евросоюза, это тоже был на самом деле достаточно популистический шаг. Вот. Теперь они все пожинают последствия негативные больше, и европейская часть, и Британия. Я к чему, что вообще популизм в политике стал настолько популярен, и мне кажется, Садыр Джапаров, он тоже из тех политиков, который считается любимчиком массы и тоже играет, пока есть политический срок, период, именно в основном за счет популистическо-коммуникационных методов. Но, тем не менее, вот это ухудшение вообще ситуации внешней, оно привело к тому, что инвестиции неактивны, особо брать инвестиции только можно, в принципе, либо у Китая, либо у арабских стран, это не изменилось. Поэтому, в принципе, внешняя политика у него объективно не предполагает такую большую активность. Но, тем не менее, некое состояние изоляции, когда он пришел к власти, все еще по умолчанию, by default, да, по инерции в какой-то мере продолжается, потому что все-таки выход из легитимного поля в октябре 2020 года, переигрывание всех этих выборных процессов, как вы помните, да, насколько был нелегитимен Джордж Кунгеш и вообще все махинации с Конституцией и так далее. В принципе, в основном европейские страны, западные, которые меряют по своим стандартам там, демократических или открытых процессов, транспарентных, все-таки считают, что нынешняя власть, возможно, все еще не заслуживает такого доверия, которое они могут оказывать своим партнерам. Поэтому я вижу такую сдержанность со стороны внешних игроков в отношении Кыргызстана. Ну и Кыргызстан не особо активничает. Потом вот этот конфликт с Таджикистаном, помните, в прошлом году. Опять-таки возникает вопрос, что же это было. Да? На мой взгляд, моя оценка, все-таки это была проверка устойчивости нашей власти, во-первых. Во-вторых, это была возможность, желание Таджикистана воспользоваться моментом при таком молчаливом согласии Российской Федерации. Поэтому в какой-то мере это вот показывает, что с ключевыми нашими партнерами, стратегическими, с которыми у нас много лет всегда были хорошие доверительные отношения, в первую очередь Российская Федерация, они не так хороши. Поэтому, может быть, это тоже показатель, что внешняя политика все еще не срабатывает, как она должна срабатывать. В 2017 году в одном из интервью вы сказали такую фразу: «Ислам – это основной идеологический враг России в Центральной Азии». Почему вы так сказали? Это так и есть на самом деле? В целом вопросы исламизации, точнее так, политизации ислама – это инструмент большой геополитической игры. Почему, например, в свое время появилась такая организация, как Аль-Каида, так называемый лидер Бен Ладен, потом спецоперация, которую американцы начали в Афганистане, потом почему-то появляется исламское государство после событий в Ираке, после того, как убрали, очень сильно хотели Запад и убрали Саддама Хусейна, притом так жестко. Потом раскол Ирака и появление ИГИЛ на территории Сирии, Ирака, Леванты. Вот это все, это же не просто случайность. На самом деле, я просто хочу сказать, что ислам является объектом большой геополитической манипуляции, и Россия понимает это, Китай также это понимает, что фактически западные страны политизируют ислам и наталкивают мусульман против мусульман. Это один из инструментов геополитической борьбы. И в этом плане
Не в плане, потому что ислам это что-то не так с ним, да, ну правильно поймите, а вот просто это инструмент политики, геополитики. Поэтому в этом смысле то, что сейчас Талибан пришел к власти в Афганистане, это тоже такой большой эпизод этой большой игры. Но ведь Россия одна из первых, да, пошла навстречу к Талибану, то есть они наладили с ними отношения. Это тоже попытка, да? Это попытка предотвратить, пока это не усугубилось. Но, на мой взгляд, Россия как бы разрывается в разные стороны, если честно, и это ее ослабевает. И вообще Афганистан — это отдельная тема для нас, потому что, вы знаете, вот Советский Союз 10 лет там был, с 79 по 89 год, и буквально через 2 года Советский Союз распался. Поэтому любые военные действия длительного характера, они очень сильно ослабляют любое государство. Поэтому то, что Россия должна защищать и южные рубежи, фактически через ОДКБ, да, Организацию договора коллективной безопасности, удерживать границы северном Афганистане, потому что многие вот эти все террористические экстремистские группы, которые раньше были под флагом ИГИЛ, они в принципе же никуда не исчезли, они переместились именно на территорию Афганистана, и поэтому нужно вести переговоры, хотим мы не хотим, с талибами, которые хотели власти внутри Афганистана, они ее добились, и сейчас они пытаются управлять страной, да? И один из показателей их способности управлять — это контролировать вот эти внутренние экстремистские группы, которые могут перелиться на нашу территорию, и имеется в виду на Центральную Азию. На сегодняшний день какое положение должен занять Кыргызстан? То есть ведь не секрет, что внутри нашей страны одни считают, что мы пророссийские, другие считают, что да, мы должны устремиться на Запад, кто-то считает рядом Китай, кто-то считает вообще мы должны быть абсолютно независимы. Моя позиция всегда была такая, что, и это не в какой-то мере связано с моими, вот скажем, моим жизненным путь мой, да, вот показывает, путь воина. Нам нужно быть прокыргызстанскими всегда. А для этого нам нужно понять, кто мы такие, в первую очередь. Что означает прокыргызстанские? Прокыргызстанские — это означает понять, что значит быть гражданином Кыргызстана, что значит, какую модель государства мы строим, какую нацию мы строим, то есть понять себя, куда мы движемся. Потому что пока мы не поймем, какое государство мы хотим, какое общество мы хотим, какие мечты мы имеем и как мы туда идем к ним, пока мы это не поймем, весь вот этот хаос геополитический, который вокруг нас, он всегда будет нас адашкан, да, то есть мы будем всегда теряться в этом. Потому что пока мы не станем внутренне сильными, объединенными, сильной нацией, сильным государством, нас всегда будет колбасить. А вот эту геополитику всегда так и было, что геополитические игры, они начинаются именно в самом слабом звене. И почему, вот посмотрите, почему произошли в 90-м году события межэтнические, в 2010 году, почему настолько было политических революций, переворотов. Потому что мы пока еще не четко стоим как государство, как общество на своих ногах. Поэтому для меня, в первую очередь, чтобы понять, кто для нас друг, а кто враг, нам нужно понять свои национальные интересы, то есть как государство. Скажите, пожалуйста, Узбекистан, Казахстан, тот же Туркменистан, ну, довольно жесткий путь, но тем не менее эти страны, они все-таки на своем пути, это видно, потому как ведут лидеры этих стран себя. В нашей стране было достаточно уже революций, кто-то из президента сбежал, кто-то сейчас в местах заключения. Почему у нас так происходит? С чем это связано? Я бы сказала так. Ведь та же коррупция, она, например, если будем сказать, что это коррупция, она и в Узбекистане, она и в Казахстане выясняется, но тем не менее они на своем пути уже, мы нет. Если позволите, я не соглашусь с вами. На мой взгляд, наша слабость, в ней же и наша сила. Я очень много езжу по региону, потому что вот моя работа предполагает, что мы на региональном уровне работаем. Я неплохо уже понимаю, что происходит в Казахстане и Узбекистане в частности. И мы постоянно сравниваем развитие госинститутов и гражданских институтов, то есть гражданского общества. На мой взгляд, слабость наших соседей и сила наша, Кыргызстана, в том, что у нас общество сильное, мы экспериментируем, мы ищем свою модель развития. Мы впервые ввели парламентскую демократию, хотим мы, не хотим, но попробовали. Мы пытаемся как-то работать с политическими партиями, но у нас не получается, потому что так же, как и у соседей,
ключевой для нас фактор пока нашей политической культуры – это ориентация на личность, на сильную личность. Поэтому мы опять вернулись в суперпрезидентскую страну, да, приняли, как называть, не конституцию, а конституцию. То есть это общая политическая культура азиатов, и плюс еще наложился посттоталитарный период, да, Советского Союза, когда сильное государство – это хорошо, но когда сильное государство, общество подавляется авторитарным режимом. И вот то, что я вижу, может быть, для них это действительно это их путь, я не хочу комментировать соседние государства, но, на мой взгляд, то, что именно в Кыргызстане мы как бы очень много экспериментируем и пытаемся менять конституцию и так далее, это попытка найти свою модель развития, я бы так все это интерпретировала. Потому что в нашем обществе, мне кажется, авторитаризм в любом случае не будет срабатывать, потому что мы исторически, я вот это и копалась и в Манасе, и в каких-то других исторических документах, даже каких-то эпических, как бы народных сказаниях, все показывает, насколько народ имеет свободный дух. И в этой глобальной большой борьбе разных парадигм, где либерализм, капитализм тоже себя изживает, мы же это видим, мы просто пытаемся найти свою модель развития и пытаемся ориентироваться не на личность, а на справедливое управление. И пока у нас не появятся не только справедливые лидеры, но институты независимости, кто приходит, какой политик бы ни пришел, в качестве президента или, там, не знаю, спикера, премьера, неважно, люди приходят, уходят, но культура людей, кыргызстанцев, она любящая справедливость и свободу, предполагает развитие таких институтов. В то время как вот то, что произошло в январе этого года в Казахстане, да, события, они показывают, что мы как общество через вот этот негативный опыт хотим не хотим учимся, и мы движемся куда-то. И, на мой взгляд, мы на верном пути. В то время как соседние государства, не дай куда, но все равно они должны это пережить. Они должны пережить авторитарность лидеров и сменяемость власти, мирную сменяемость власти. Постепенно должны к этому идти. В этом плане историческом они отстают от нас, на мой взгляд. Плюсы и минусы авторитарной власти есть все-таки плюсы или только сплошные минусы, на ваш взгляд? Нет, плюсы есть, конечно же есть. Вот смотрите, я же все-таки больше международник, я объясню. Например, часто приводят Ли Куан Ю, да, в пример, лидера Сингапура. Тот же Назарбаев много писал в своих книгах о том, насколько он много читал и ориентировался на опыт Ли Куан Ю. Или развитие Кореи, да. Например, я очень хорошо знаю Японию, там не был один лидер, но всегда была одна партия, ключевая партия, которая взяла ответственность. Просвещенный авторитаризм, у нас есть такое понятие, когда нужна центральная власть, и ответственность берет один человек, принимает решение и пытается справедливо управлять, но это становится возможным, если тот же взять опыт Японии, Кореи или Сингапура, только в том случае, если есть геополитическая договоренность с крупными развитыми политическими игроками о том, что развитие должно случиться. То есть лидера просвещенного, который хочет вывести страну вперед и дать путь развитию, выйти на путь развития, внутреннего вот этого фактора недостаточно. Очень важно, чтобы этот лидер сумел договориться с ключевыми геополитическими игроками о том, что они должны вложиться в развитие этой страны, то есть внешние инвестиции. Ну, вот то, что сейчас, например, делает Мирзиёев, президент Узбекистана. Да. Но вот Мирзиёев, у него есть видение, у него есть желание, и плюс есть экономическая такая предпринимательская культура узбеков, да, все, казалось бы, условия есть. Но неспособность развить институты во время Каримова, именно демократические и такие открытого рынка, да, Мирзиёев же только начинает эти реформы, и поэтому сейчас они уперлись в этот момент, что не хватает институтов, не хватает институциональной памяти и кадров, которые могут вот эти амбиции выполнить. Поэтому, на мой взгляд, если честно, узбеки очень много красивую картину рисуют, но внутренне эти процессы бышканджокта, они не созрели, они не настоящие. Ну, в общем, не все так позитивно, как оно преподносится. Конечно, считаете, к сожалению. да? Поэтому я вот прям
Я когда прям вижу, насколько сейчас распродаются активы государства, потому что Узбекистан при Каримове это был мини-Советский Союз, мы все это знаем. Вся земля, все было в собственности государства. Сейчас просто нереальными как бы объемами выкупаются все эти вещи крупными инвесторами зарубежными. То есть просто распродается богатство народа и государства. Фактически, если так упрощенно сказать. Да, это можно презентовать как открытие капиталистическому миру, но на самом деле последствия будут не очень хорошие. Вот. Поэтому, на мой взгляд, авторитарный лидер, например, как Назарбаев, который действительно старался балансировать, Мирзиёев, мне кажется, у него не получится не потому, что ему не хочется, а потому что слишком много заинтересованных сторон, чтобы развитие Узбекистана не случилось. А вот сейчас я слушаю вас, вы, когда речь идет о Назарбаеве, и я читала это в ваших интервью, вы считаете, что он был одним из самых сильнейших лидеров Центральной Азии, и на сегодняшний день вы таковым его тоже считаете, а вот то, что произошло, это все-таки в Казахстане, это его ошибки? Нет, это его... хотя да, вы знаете, вот как я думаю, все-таки он уже человек не молодой абсолютно, и мне кажется, вот то, что произошло, это было неизбежно в любом случае, потому что появилась олигархия, появилась семейная все-таки близкий круг, там племянники, кто хочет жить хорошо, да, то есть около Назарбаевский круг, да, скажем так. Да, и вот именно, насколько мы знаем, ну, я думаю, мы все уже поняли примерно, что произошло. Произошло следующее, что Назарбаев не поддерживал то, что задумала его свита, а его свита была недовольна реформами, желаниями Токаева все-таки взять разды в свои руки, потому что это означало потерять активы. И поэтому они, в принципе, вот задумали вот такую вещь, якобы там недовольство народа, которое началось в Западном Казахстане, но ни с того ни с сего все это сильно усугубилось в Алматы. Да? Поэтому это было видно, что это искусственно инспирированные процессы, желание убрать Токаева, но Токаев очень сильный дипломат, стратег, аналитик, он примерно сразу понял, он понял, что security, да, службы безопасности его сдали, и поэтому он обратился к внешней силе, к ОДКБ. Сейчас уйдем от внешней политики, перенесемся в ваше детство, Нарынскую область, город Нарын, где вы закончили одну из лучших школ того времени, школа имени Чкалова. Ваша мама, да, мечтала, чтобы вы стали судьей, так как и она, да, но вы с детства мечтали все-таки о международных отношениях, о политике. Вот необычные мечты для девочки, которая растет в городе Нарын, Нарынской области. Откуда они у вас появились, такие амбиции? Не знаю, я просто гуманитарий, видимо, по рождению. Мне всегда в школе, в принципе, и физика, и химия легко давались. Почему я говорю так, что мне постоянно, что кроме меня никто не хотел туда, и меня отправляли на олимпиаду по физике, но также и по английскому языку, и также по истории, поэтому я, в принципе, пыталась держать баланс между точными науками и гуманитарными, но в целом у меня душа больше все-таки гуманитария, и мировоззрение больше такое сложилось, поэтому у меня был всегда интерес к изучению языков, во-первых. А потом я начала как-то, очень много читала, благодарю своего первого учителя, который вот воспитала все вот этот навык, желание читать много книг. И я поняла, что очень важно понять, как принимаются решения вообще. Поэтому хочу не хочу, через это пришла к выводу, что многие лидеры, которые принимают решения, это политики, в принципе. Потому что политика в хорошем смысле слова это не только борьба за власть, да, а это борьба за власть, чтобы дальше сделать вот английское слово politics and policy. Через борьбу за власть ты приходишь и делаешь разные policy документы, стратегии и пытаешься... Развитие страны. Да, на развитие страны. Да? Поэтому мы говорим education policy, да, образовательная политика, миграционная политика, там, сельскохозяйственная политика. То есть люди стремятся к власти ради того, чтобы вывести страну и общество на развитие. И у меня вот как-то так получилось, что такое развитие моей жизни, оно было мне интересным, поэтому я поняла, что я хочу изучать политику и языки. И единственное, где это совмещалось вместе, эти два предмета, это было международные отношения.
Поэтому для меня я поняла, что я хочу международные отношения. А почему Япония? Вот то же самое, это такие какие-то случайные вещи, казалось бы, но Ну, вы очарованы этой страной. да, это моя вторая родина, потому что я считаю, что это уникальный народ, который показывает наиболее высокий пилотаж развития морально-этических как бы установок и норм человечества. Это действительно просто уму непостижимо, насколько человек может быть настолько, как вам сказать, уважителен не только к человеку, к человечеству, но и к природе и жить в этой гармонии. Поэтому вот это желание понять, как же японцам так удается жить в гармонии друг с другом, да, и с природой, с окружающим миром вообще, вот этот интерес у меня появился, и я до сих пор в пути познания, наверное, этого народа через язык, культуру, в первую очередь через самурайскую культуру, поэтому Вот так в получилось. начале беседы, да, вы сказали, у меня путь воина. Мгм. Вы подразумевали вот то, что вы занимаетесь, да, и айдо, это вы подразумевали, говоря путь воина, или это что-то иное вы вложили в эти слова? Да, нет, путь воин — это путь. И воин — это человек, который постоянно любую ситуацию видит как вызов, как борьбу, а не как там проблему. Да? То есть у нас же никто, например, с мечом не ходит, но очень много психологических атак, да? Очень много ситуаций, когда тебя проявляют на устойчивость, проверяют. Поэтому для меня путь воина — это человек, который посвящает служению, потому что самурай, самый иероглиф самурай — это человек, который служит. Вот, как бы пафосно это ни звучало, на мой взгляд, я хотела бы, чтобы наше общество, наше государство стали сильными. Как бы пафосно это звучало, я действительно мечтаю об этом. В начале нашей беседы вы сказали, что сейчас я вне политики, то есть вы наблюдаете за тем, что происходит в стране, вы анализируете, но в большую политику не хотите идти. Почему? Потому что я считаю, что как такой политики у нас нет, в нормальном смысле этого слова. У нас есть только борьба за власть, а когда люди приходят к власти, к позиции, они пытаются вернуть те деньги, которые они потратили, чтобы прийти к этой власти. То есть это такой замкнутый круг. Фактически реальной классической политикой, как ее писал об этом Аристотель, Платон, да, например, если брать классику, о чем, какая роль у политиков, да, и полиси, и как управлять обществом, вот эти все вещи — это же политика. На самом деле этого сейчас у нас нет. А в какой стране, вы считаете, она есть? Вот абсолютно такая политика по правилам? Ну, все-таки в развитых государствах это есть, потому что ну, в той же Японии, в той же Корее, то есть они смогли лидерские качества конкретного первого человека, который взял ответственность, перевести в сферу институциональности. То есть выправить законы, воспитать в людях, в гражданах ощущение вот этой законности, да? А у нас же как? У нас люди считают, что... Вообще Кыргызстан считается страной всех возможностей. Вы можете купить и сделать что угодно. Для нас законы абсолютно не работают. И это в этом не виноват Садыр Джапаров или Ташиев. Если честно, в этом виноват и каждый из нас. То есть то, что мы нарушаем правила дорожного движения, то, что мы так относимся к общественному пространству, это же ведь не они. То есть я к чему? Что ответственность ключевых лидеров или политической и интеллектуальной элиты в том, чтобы направить и воспитать общество, которое уважительно относится к правам человека, к правам природы и умеет защищать свое государство. То есть такие базовые моменты, и поэтому, на мой взгляд, те люди, которые приходили к власти с 1991 года, разные президенты, премьеры, они были разными, у кого-то были хорошие идеи, но, как я всегда в своих интервью говорю, заигрывание в политику, политизация этих всех процессов привело к тому, что мы стали страной коллективной безответственности, фактически. И поэтому ни одни хорошие идеи, какие бы они ни были, там, например, Манас Нджейто Осияты, да, даже Кыргызстан наш общий дом. Такие хорошие концептуальные документы никогда не были реализованы, потому что не хватало политического срока, не хватало вот этой внутренней ответственности, дисциплины для реализации и имплементации полисы. Сейчас я хочу поговорить об одном ваших увлечений, это вновь же в этом проскальзывает любовь к Японии, да, и айдо, правильно, да? Скажите, пожалуйста, на сегодняшний день вы уже владеете 5-м даном, это довольно высокая ступень, всего 9, да? 9, всего 8. 8, да? А 9 дают посмертно, правильно прочитала, да? В Да, интернете.
Да, раньше максимальный уровень был 9-й дан, но в силу того, что сенсеи, учителя до того, как передали большому количеству людей 9-й дан, они ушли из этой жизни, сейчас максимально высокий уровень 8-й дан. В Кыргызстане насколько ваше увлечение поддерживается вашими земляками? Да, я в 2007 году вернулась после магистратуры из Японии и сразу же в октябре открыла, летом вернулась и в октябре 2007 года открыла свою федерацию здесь. Ну, у меня стабильно где-то около 10-15 учеников, это немного, к сожалению, за это много лет, но само по себе яйдо — это наиболее высший уровень японских боевых искусств. Я сама до этого айкидо изучала. Айкидо здесь тоже очень популярно, оно контактный вид, а яйдо бесконтактный в основном, на 80%, потому что у нас меч настоящий. И для того, чтобы ощущение партнера, ощущение дистанции, реалистичности боя, мы работаем с деревянным мечом на 20% наших тренировок, а 80% мы работаем с зеркалом и сами с собой. То есть мы всегда говорим, для яйдо нужно твое желание обучаться, ты сам, меч и зеркало. Почему зеркало? Вот я часто говорю, у японской императорской семьи есть 3 символа императорской власти. Первое — это ожерелье буддийское, да, синтоистское. Вот похожие четкие, которые мусульманские же есть. Это показывает некую духовность и святость, которая важна для этой нации. Это меч, японский меч второй, для того, чтобы способность защищать себя и свой народ, свою нацию. Третье — это зеркало. И вот это меня очень всегда увлекало. Почему? Японский народ, мне кажется, всегда будет достаточно высокоразвитым, потому что это народ, который бесконечно и постоянно, ежедневно рефлексирует, саморефлексирует. Они пытаются изо дня в день сделать себя лучше и то, что они делают, лучше. Вот. Поэтому вот в яйдо это есть квинтэссенция вот этой японской культуры самурайской, где каждый, кто стал на этот путь воина, да, путь самурая, этот человек пытается работать над собой в первую очередь, усилять себя в физическом, интеллектуальном и духовном смысле, находить этот баланс, и через свою вот эту силу, правильную силу, с правильными этическими нормами, потому что ты можешь взяться за меч, за нож, да, но ты можешь его использовать не ради хорошей цели. Поэтому я всегда, когда тренирую своих учеников, для меня в первую очередь важно не только техники владения мечом обучить, но в первую очередь важно правильные ценности и нормы этические заложить. Вот об этом я хотела сейчас вас спросить. Получается, ваши первые ученики, им уже достаточно долгое время, да, они с вами занимаются. Произошла ли у них трансформация мышления вот, в духовном плане? Вы же наблюдаете за ними, общаетесь с ними? Есть это? Есть. Это люди, которые не любят, как вам сказать, себя показывать, но они очень много добра и хорошего делают через свою работу обществу, потому что самурайство — это служение. Поэтому я вижу, насколько люди самоотверженно работают, мало спят, много работают, и это все ради того, чтобы страна развивалась. Поэтому это, как бы там странно ни звучало, именно яйдо, оно позволяет нас сделать сильнее и здоровее, в хорошем смысле слова, потому что если вы не сильный, не здоровый, как вы можете сделать вклад в общество, в развитие, правильно? Поэтому вот эта внутренняя сила должна трансформироваться в более гармоничные взаимоотношения вокруг нас. И это и есть ключевая цель, ради чего мы это делаем. На сегодняшний день ваши приоритеты, вы научились все-таки отсекать ненужное, оставлять для себя главное? Я сказала бы да, потому что я поняла, что если соглашаться и всегда говорить только да, и стараться, вот, как вам сказать, помочь многим, кто хочет и нуждается, и видит, что ты можешь помочь ему, я тоже вижу, что могу, но если распыляться, это приводит к истощению. И я пришла через боевые искусства к этому, что мы все равно работаем с энергетикой, с энергией, и есть 24 часа в сутки. И получается, определенное количество мы спим, питаемся, активничаем. И в этом плане, если ты находишься здесь и сейчас, и фокусируешься на том деле, и ты пытаешься много энергии затратить, нужно при этом сохранить энергию для того, чтобы делать еще другие работы, оно в любом случае предполагает, что ты должен приоритизировать, планировать
И вот я вот благодарна айкидо и яйдо через работу с энергией, чтобы меня хватило на основные мои приоритетные вещи, я научилась, мне кажется, приоритизировать. Раньше я спала очень мало, я сейчас тоже мало сплю, но чтобы успеть много. Но я поняла, что все равно же мы не молодеем, и с возрастом нужно уметь на ключевые приоритетные вещи тратить основную часть энергии и еще выделить время на восстановление энергии, то есть какая-то деятельность, любимое хобби, да, музыка, ну, у каждого у нас же есть. Я, например, каллиграфию тоже люблю японскую. То есть нужно правильно распределять время, а время это и есть энергия фактически, да, то, на что тратить. И тем самым сдержать этот баланс, насколько ты истощаешь себя, с тем, чтобы ты восстанавливаешь себя. Вот это я через боевые искусства научилась. Поэтому в какой-то мере, мне кажется, я смогла найти приоритеты и добиваться. Скажите, пожалуйста, вы большую часть, скажем так, своей жизни все-таки живете здесь сейчас, на сегодня, в Кыргызстане или в другой стране? Сейчас у меня где-то 50 на 50 получается. Я 50% в Японии Японии проживаю. У меня тоже, я, да, резидент Токио, но также здесь проживаю. На вашей страничке в Фейсбуке я прочитала ваше восторженное отношение к тому, что в одном из магазинов Токио, да, вы обнаружили изделие из войлока, производство Кыргызстан, вас это вновь же очаровало. Расскажите об этом. Да, да. Вообще, кстати, вот один из самых успешных проектов донорских организаций, это JICA, да, это японское агентство международного сотрудничества, это One Village, One Product, одно село, один продукт. И когда японцы через этот проект пришли и начали помогать конкретному селу и выводить этот продукт на уровень, способный для экспорта, да, что возможно, они очень много лет к этому работали. Я была настолько восторжена, когда в прошлом году, будучи в Японии, я как раз была свидетелем открытия вот этого магазина, потому что стандарты для того, чтобы экспортировать, а для японцев импортировать что-то из другой страны, у них настолько сильные стандарты, высокие требования. Чтобы соответствовать, надо много работать. И то, что вот этот JICA проект дал возможность нашим производителям войлочных изделий, меда, соответствовать японским стандартам. И сейчас господин Маэда, да, посол, он сам же впервые здесь послом является. Первый раз он на дипломатической позиции. Он сам представитель не Министерства иностранных дел как таковой, он работал в JETRO. А JETRO — это ключевая структура по международным внешним инвестициям Японии. Это другое министерство. И вот он из JETRO перешел в дипломатию. И первое его назначение послом, мы сразу очень обрадовались, потому что когда приходит человек-экономист, с повесткой улучшить экономические отношения, это здорово. И ему это удалось. Сейчас у нас экспорт меда в Японию, например, в 10 раз больше, чем до его прихода в страну как посла. Поэтому, мне кажется, но это, как вот сказать, если это не случилось бы, если до этого предыдущие его коллеги, да, и команда JICA, если бы они до этого не подготовили наших предпринимателей, наши села, наших там рукодельниц, да, то этого не случилось. Поэтому это такая муторная работа годами, которая шла. Но дала свои результаты. Сейчас она дала результат. Начинает давать свои результаты. Да? Я хочу задать вам последний вопрос. Что бы вы сами себе пожелали? Ну, я, конечно, хочу, чтобы у меня были дети, наверное, в первую очередь. Потому что я очень поздно вышла замуж, и как единственная дочь, моя мама очень ждет внуков. Вот, в первую очередь я хочу детей. Но с другой стороны, у меня почему-то пока не получается из такой career woman, да, человека, который ориентирован на постоянное обучение, улучшение себя и улучшение молодых кадров для страны, плюс какие-то крупные проекты, которые я начала до брака. Я пока все еще по инерции движусь больше в профессиональном русле, чем в личностном. Поэтому я бы себе пожелала все-таки найти этот баланс и удерживать между личным развитием, семейными отношениями и с какой-то профессиональной повесткой, которая завязана с моей мечтой, увидеть Кыргызстан сильным. Вот этот баланс я хочу себе найти и удерживать. Пока у меня, мне кажется, не получается. Но я вам желаю, чтобы вы нашли этот баланс. Спасибо. Чтобы у вас были дети, и при этом вы занимались своей профессиональной деятельностью. Рахмат. Спасибо. Спасибо.